тяга бывает, такое бывает. Она, бля, бывает, но только недолго. Не храните тягу в мотоциклетных касках. Там от нее никакого толку. А тут народа дау, а тут народа дау, а тут народа дау, а тут народа дау, папау, папару, папу, пару, бабу. Привет, восьмой, я сам восьмой, мам, пока. Ликут, никак. Что там? Никак просто что ли? А что за звук? Слышишь? Не звук, а стук. Все, что ли?